Ну что же, здравствуйте, здравствуйте, дорогие друзья, товарищи. Мы ведем репортаж с прощального, ну почти костра еще, да, вот с прощального последнего дня, короче говоря, 210-й смены. Время 20:35, да, сегодня 16 число, вот идет подготовка, поливаем маслом костер. Вот, видите, да, видите эти доски, да, мы разобрали сегодня 8-й домик. Ха, на костер. Анастасия Валерьевна сегодня в шалаше спит. Ой, шутка. Вот, так я люблю 8-й отряд. Вот, плотник Андрей знает свое дело, он вообще молодец, вы его помните еще по предыдущим нашим видео. Вот, классно. Сейчас загорится. Вот ребятки уже потихонечку подтягиваются, да, сегодня еще салют у нас будет. У нас проходил сегодня прощальный костер, организатор Дарья Михайловна, организатор. Здравствуйте. Привет, как настроение? Знатно, сейчас загорится у нас пламя, да. Олимпийский огонь. Да, вот уже начинает. Вот начинает. Мастерски зажигают. Да, мы используем только старые списанные плинтуса и доски. Пол меняли в 8-м домике, да. Вот, да. О, пошло. У нас весело, да, играет музыка, активная колоночка. Вот ребята высыпали. Андрюха, что с этой стороны-то плесни тоже, что не осталось, что бензина-то? Что-то сливай с мотоблока бензин. Ха-ха. Шутка, юмор, так и прет сегодня у меня, да? Ну да. Классно прошел концерт, кстати говоря, да, и скоро все увидите. Все сняли. Вожатые вообще просто монстры, я бы сказал. Так станцевали классно. Ну, посмотрите еще попозже. О! Организатор Дарья Михайловна знает, какую музыку нам включать, да, Верка Сердючка. Верка Сердючка, вот сразу, да, малыши у нас затанцевали. Вот, даже немножко Андрей, плотник Андрей немножко пританцовывает чуть-чуть. Вот, девчонки, мальчишки, первый отряд, вожатые. Подальше под костра вы встали только. Андрюк, ты пластик не пали. Ты что, мы за экологию? В костер его бросил. Ну ладно. Это вырежем потом. Вы слышите этот хор? Верок Сердючек. Вот у нас там вдалеке стоит музыкальный руководитель 3-й летней смены Максим Михайлович, по-моему, Михайлович. Наталья Валентиновна, да. Вот машет ручкой. Здравствуйте, Наталья Валентиновна, да. Вот, ребята, видите, потихонечку, как прямо на запах костра, на запах дыма выходят из своих корпусов, вот там танцоры, танцевали, пламя увидели, пошли посмотреть, что такое. Дискотека, по-моему, закончилась. Ну, не закончилась, а прервалась, да, немножко, чуть-чуть. Вот, вообще классно смена прошла. Давайте, может, что я сам-то рассказываю, надо кого-нибудь спросить, я думаю. Давай, иди сюда. Как тебя зовут? Ксюша, из какого ты отряда, Ксюша? 4-й отряд. Как смена, скажи, прошла у тебя? Классно? Ну, пару слов о смене. Какие вот, может, самые запоминающиеся моменты у тебя, вот, которые были? Все запоминающееся, да? Ну, ладно, Ксюшенька, спасибо большое. Можешь немножко отойти от костра, потому что сейчас разгорится. Так, а тебя как зовут? Артем, из какого отряда, Тёмыч? Из 5-го. Из 5-го, танцор, да? Да. Классно, а что шорты-то грязные? Тёма. Ну что, как танцевалась вам, скажите, как смена у вас прошла? Хорошо. У вас батлы прямо целыми днями тут, да? Батлы, кто победил хоть сегодня в батле в одном? Да. Победил? 3-е место, ну почти победил, нормально. Молодец. Трудно было. Конечно, трудно было, еще вон девчонки тоже машут. Что-то, Андрюшенька, бензин не горит твой. Ну ладно, сейчас хватится на самом деле. Мы обычно раньше начинаем, пока разжигаем, пока все, все дела эти делаем. Вот, а сегодня вот что-то немножко заболтались и забыли про костер практически. Вот девчонки, первый отряд проходят мимо, да, вот машут рукой. Привет, девчонки, как дела у вас? Как настроение? Супер. Это не постановочное видео, между прочим, это вот так спонтанно. Я взял телефон, начал снимать. Вот, как настроение спрашивал. Как смена, вот, самые яркие моменты смены, можете назвать сейчас прямо? Когда мы занимали первое место. А когда вы занимали первое место? Всегда. Всегда. Какой отряд-то вы? Отряд? 9-й отряд. Да. А что же вы не герой смен-то, раз везде первое место? 12-й перебрал немножко, да, ну ладно, вы молодцы, красавцы. Да, все ваши видео, ваши выступления, мамы, папа уже, наверное, видят, смотрят, посмотрели точнее. Классные, да.
9-й отряд. Максим Викторович, Егор Олегович и вожатая Екатерина. Да, классный коллектив. Работают уже вместе не первый год. Так, ну что, кого бы нам еще поснимать? Привет! Привет! О, Блес, как зовут тебя? Скажи, а тебя? А? А какой отряд? А как зовут? А? Ярик. Ярик, Ярослав. Как смена прошла, Ярослав? А? Классно. А вот самый яркий момент в смене какой-нибудь можешь сейчас назвать прямо? Вот самый, который тебе запомнился больше всего на свете. Самый яркий это сегодня, когда ведущим был. А, ты ведущий сегодня был? Самый яркий момент, да? Первый раз ты ведущий, да? Ну какой классный опыт, да? Дает детский санаторий «Искра», да? Ну ладно, молодец. Пойдемте дальше. О, чтобы не погасло. Гарри, ясно, чтобы не погас. Сейчас мы играем в игру «Ветерок». Все вместе дуем на костер, чтобы он разжегся. Да не, сейчас масло здесь. 4. Только близко не под... А, он загорел, смотри. Он догорел вообще. Да, вы что, Еще разок. 3, 4. Вот, да? На самом деле, это работает, что ли? Ничего себе, Дарья Михайловна, у вас какая-то магия прямо. Определенная магия. Еще раз. 3, 4. Ой, кто траву-то кидает? Мне кто-то землю кинул в рот. Кто-то на землю кинул Дарье Михайловне в рот. Вот, да. Это наши вожатые, да? Что-то, по-моему, не горит. Так, ну давайте, Алина, как дела у тебя, скажи? Алина, Роман, да, вот первый отряд, красавцы стоят. Да? Как, вот, Алин, самый, вот я всех спрашиваю, я тоже спрошу, самый яркий, запоминающийся такой момент смены, вот скажи, назови, или, ну, и с Романом вместе вот. Батл, наверное. Батл самый яркий, да? Да, прямо. Готовились сколько? 3 недели. 1 день, да? 1 день. Но они готовились прямо вот с 8 утра до самого батла, да. Вообще классно. Я даже его не снял, потому что там у нас вожатый плохо стало на батле. На прощальном концерте. Все плакали. Еще поплачете. Еще время не пришло пока. Вот. Андрюха дает жару. Вот, с другой стороны вы тоже хоть поджег немножко. Так, красава. Ух ты, какой у вас макияж, девчонки. Да, это наши активистки. Девчонки первого отряда, здорово. Вон там, кстати, тоже стоят активистки. Правда, они стесняются камеры, они плачут, наверное. Ну ладно. Как говорил один мудрый человек, побольше поплачешь, поменьше посикаешь. Да. Что-то гремит. У нас сегодня опять, у нас что не костер, все тучи на небе какие-то. Вот, схватилось. Не зря плотник Андрей получает свою зарплату. Не зря, он знает свое дело. Да. Сегодня была зарплата 3,70, да, Андрей? Ой, что-то я... Так, ребята, 7 шагов назад все делаем. Дальше отходим. Все, сейчас разгорится. Так, я хотел еще Ольгу Владимировну что-то спросить. Снять на видео, что-то она куда-то пропала. Ну ладно. Угу. Да, вот, начинает разгораться. А вот, кстати, у нас вожатые старших отрядов. Екатерина, второй отряд Мария, первый отряд. Привет, девчонки, как настроение у вас, скажите сегодня? Сегодня последний день 210 смены. Можете вот сейчас, это, между прочим, стоят две таких, ну, самых главных конкурентки, наверное, да, у нас первый, второй отряд конкурента. А нет, они любят друг друга, у нас здоровая конкуренция. Можете назвать, девчонки, самый такой, прямо яркий, запоминающий момент 210 смены. 210 смены уже заговариваюсь. Вот прямо яркий, что... Прощальный концерт самый запоминающийся, да. Ну у вас вообще классные номера, там на стиле. Классно, вообще там твои щечки сводят меня с ума, да. Ну ладно. Я хочу снять Ольгу Владимировну, только не могу найти ее. Да ладно, все же не масленица, вы что? Так. Вот все снимают тоже. Да, юные блогеры. О, Яна Рафиковна, да, это тренер команды АФТТК, да. Здравствуйте, сегодня тоже выступали, так было классно, здорово. Яна Рафиковна, может вы скажете нам, вот всех хожу спрашиваю, один и тот же вопрос им задаю. Самый такой яркий, запоминающийся момент 210 смены. У нас немножко смена была как бы
ну, немножко обособлены вы, да, там, может, у нас практически день участия, но тем не менее. Вот у вас проходили батлы танцевальные в последнее время, да, вчера, сегодня, прямо весь день, позавчера танцуете. Вот. А вот такой, ну, самый яркий момент, что вам запомнилось больше всего с этой смене на нашей? Ну, вы на комплименты напрашиваетесь, да? На комплимент напрашиваетесь? Нет, я даже не намекал. Про искру. Про искру, да? Спасибо. Да, была импровизация сегодня у нас на концерте практически. Креативненько. Креативненько, да, мы команда креативщиков вообще, в принципе, да. Очень понравились в этом году вожатые. Молодая смена такая, активная, творческая, и такое доброжелательное отношение очень круто. Я даже слышал то, что некоторых из вожатых вы пригласили в свою команду, да? Ну, Команду да, тренировок. Да, мы набираем сейчас. Вы поэтому будем рады. переманиваете у нас Мы сотрудников, да? мы просто готовы для того, чтобы развиваться дальше. У нас же много детей в виде, поэтому планируем дальше развиваться и вести детей. И набираем новых тренеров. Поэтому кто готов? Добро Кто пожаловать. готов? Вот прямо реклама Академии современного танца Татьяны Котельниковой, да. Ребята, танцуйте, занимайтесь танцами, потому что сегодня, ну вы посмотрите, я выложу попозже вот видео все, которые танцевали ребята, к сожалению, не все успел снять, не все смог снять, но там просто такие пируэты были на сцене, просто целое шоу нам сегодня устроили. И тренера, и команда, дети, да, вот разных возрастов, от мала до велика, Академии современного танца Татьяны Котельниковой. АСТТК, да? Как вы умеете? АСТТК! Все, спасибо. Они до утра могут так скандировать, честно. Вот. Их только стоит завести, все, мы завели, сейчас весь санаторий будут скандировать АСТТК, это все танцоры, да. Классно. Я думаю, стоит немножко подальше нам отойти, сейчас разгорится все, мне уже пепел. Вот здесь у нас поют. Послушаем. Замечательный, кстати говоря, талантливый гитарист первого отряда. Вообще классно играет. Ну и поют тоже неплохо, ребята, да? У них своя тусовка тут. Ладно, не будем отвлекать, пойдем дальше. Так, у кого бы что еще спросить? О! Данил! Как настроение у тебя? Привет! Отлично. Отличное настроение, да? Как смена тебе понравилась? Это 8-й отряд, вожатый 8-го отряда, кто не знает. Класс понравился. Супер класс. Как дети у вас, да? Ну, расскажи. Замечательные. Замечательно. Дети просто золото, да? золото. Они просто стоят рядом, и если он скажет что-то другое, он все-таки не уснет. Я шучу. Нет, да не, на самом деле хорошие ребята, 8-й отряд вообще просто супер, да? Мы уже снимали про них отдельно. Вот. А вот там, кстати говоря, идет Ольга Владимировна у нас на заднем плане, да? Сегодня еще салют у нас будет, лишь бы не было дождя, лишь бы погода лишь бы позволяла, да. О, девчонки, давайте, помашите, молодцы. О, привет, а тебя как зовут? Я всю смену хотел с тобой познакомиться. Сергей, как дела? А ты танцор, да? Данс лето, танцевальное лето, да, правильно? Классно. Сегодня в батле победил, скажи? А? Или нет? Какое место занял сегодня? В батле? Первое? Второе место? Классно. Тут кто-то был. Третье место, у тебя второе. Подруга первая в индивидуально, да, вот батле, наверное? Ну это видите? А это тоже девчонки танцоры, да, СТТК, правильно? Да? 11-й отряд. А, вы вот танцевали в розовых юбочках, да, таких? Да? Или, а кто? Да нет. Ну я понял. Вы классно танцуете, я понял, я вспомнил ваше выступление, да. Первое место. Еще бы вы заняли второе место, конечно. Такими вот костер наш потихонечку разгорается. Я что-то разговорился сегодня прям. Говорю без остановки. Кофе напился, потому что. Ну ладно. Вот идет Ирина, кстати говоря, Константиновна. Вот же она, да. Моя хорошая. Ирина Константиновна, у вас, я смотрю, настроение просто на ура, очень да? классное, да. Расскажите хоть пару слов нам про второй отряд, скажите. Я очень люблю свой второй отряд. Они самые лучшие. У меня самые классные дети, самые лучшие вожатые. И мы лидеры этой 210-й смены. У-у-у! Ой, Вот даже не одна знаю, что вам сказать. Ура, да. Твоя Но девочка, моя Катенька. мы над вами. Она умница. Ой, я чувствую. Да, я ее сильно люблю. Да нет, здорово. У нас была на самом деле такая очень ожесточенная борьба. Такая, ну, здоровая конкуренция была, хорошая. Мы как могли старались. Немножко, чуть-чуть не хватило. Но мы в третьей смене дадим жару, я уверен. Да, третья смена, реклама первого отряда. Нам надо набрать 30
Ну, человек 35 детей, очень хороших, талантливых, да, 16-17 лет. Вот. Воспитатели Ирина Юрьевна, Марина Модестовна, воспитатель Степан Александрович, кстати, да, это, который за кадром стоит. И вожатая Мария, вот она, вот, посмотрите на нее. Это вожатая 3-й летней смены первого отряда. Я рекламу даю просто, что, понимаете, чтобы нам набрать. Ко мне в отряд. Приезжайте ко мне в отряд, говорит Мария, да. Только 15-ю, пожалуйста, комнату не занимайте, потому что, да, хотим вожатскую там сделать. Ну ладно, слух сказал опять, да. Много говорю лишнего сегодня я. Ну ладно. Главное, без мата. Да я шучу, я не ругаюсь матом. На работе. Привет, как дела? Меня все знают, мне так стыдно, я никого не знаю. А тебя как зовут? Кирилл. Кирилл. Я тебя снимал сегодня зовут? Нет? Не снимал. Сегодня нет. А что у тебя настроение какое-то? Что-то не очень вроде настроение у тебя. Нормально? Да, хорошо. Какой отряд, Кирилл? 12-й. 12-й отряд. Кто у вас воспитатель? Кирилл Александрович, да? Ольга Николаевна сегодня. И вожатая. А вожатая кто? Настя и... Вожатая Настя и Иван. И Иван, да? Да. Как тебе смена-то 210-я, скажи? Очень понравилось. В следующем году еду опять же во вторую смену. Опять во вторую. А ты какой раз в санаторий приехал там? Первый. Первый раз. И понравилось, да, сразу? Вот, видите, ребята. Классный парень. Вот, учитесь отдыхать, как говорится, да? У 12-го отряда. Ну что-то у нас совсем плохо разгорается костер, к сожалению. К сожалению. Пока. Привет. А ты с какого отряда? 11-го. Из 11-го. А что лицо-то грязное все? Господи, вы что? В песке валялись, что ли? Потел. Вспотел. Надо умыть личико-то. Ты что, сегодня последний день у нас. Последняя дискотека, костер. Жара, прямо 22:30, да, у нас сегодня салют. Вот, кстати говоря, мы дождались, это у нас заместитель директора по воспитательной работе, да. Вот, учебной работы у нас, к счастью, нет летом, да, у нас каникулы. Вот, Ольга Владимировна, да. Ольга Владимировна, добрый вечер, наверное, уже, да. Здравствуйте. Я вот снимаю такой репортажик о нашем вот, о костре, вообще по последнем дне. Может, пару слов скажете о 210-й смене, как прошла для вас эта смена? И, может, вот у всех спрашиваю, у вас тоже хочу спросить, самый такой яркий, запоминающийся момент из смены, который вам запомнился больше всего. Вот вы смотрите на всех со стороны, то есть у вас взгляд не предвзятый, я бы сказал так. Самый яркий момент. Или Для меня, моменты, наверное, может. Да, для меня был заключительный концерт, который показал как бы результат работы всего коллектива педагогического и вожатского коллектива. И если мы проводим такие концерты и говорим очень важные и добрые слова нашим детям, значит, мы делаем правильное дело. Приезжайте в детский санаторий «Искра». Мы вас любим. На 100% присоединяюсь к словам моего руководителя, замечательного человека Ольги Владимировны. Посмотрите, какая улыбчивая, милая, прекрасная женщина. Спасибо большое, Ольга Владимировна. Спасибо большое. Спасибо вам, Степан Александрович, за то, что ведете репортажи из детского санатория «Искра». Ну, пока телефон новый купил, говорю, как говорится, пока не разбил, так будем снимать. Да, аккумулятор держит пока хорошо, слава богу. Ну ладно, мы пойдемте дальше, наверное. Нет. А вот, у нас там что-то интересное происходит, смотрите-ка. Опять этот кислотный танец. Кислотный танец. От воспитателя Анастасия Валерьевна. Справа Дарья Михайловна, посередине организатор. И уже знакомая всем вам воспитатель второго отряда Ирина Константиновна. Вот даже Андрюха там немножко приседает, да? Он уходит сразу из кадра, он видит, как я на него навожу камеру. Он стесняется просто, он боится камеры. Вот. Но он танцует нормально тоже иногда. Вот ребята прямо вот танцуют, смотрите. Молодцы они, да? 11 отряд. Вот. Все вместе танцуем этот танец. Не знаю, как он называется. Ну, такой интересный вроде, да? Да. Вот, кстати говоря, 3-й корпус. 2-й этаж, 1-й отряд. Да. Берите по 22 050 рублей и приезжайте к нам в санаторий. Точнее, в лагерь. Санаторий подороже. Ну да, кто-то говорит, что не последняя дискотека. Что не последняя дискотека, да, у нас. Вот, ну, к сожалению, не лагерь, у нас санаторий, у нас такие щадящие условия, щадящий режим. Вот, и у нас дискотека, к сожалению, всего лишь до 22-30 разрешена, да, медиками.
Ну, потому что разные ребята приезжают, да, у кого-то как бы вот режимный момент, не у кого-то, а у всех режимные моменты. Вот, режим, конечно, мы соблюдаем беспрекословно. Посмотрите вот на этих ребят, вот там, они танцуют, этот танец, неужели? Они ведь меня еще хотели, представляете, взять четверку в свою команду. Ха, как хорошо, что они согласились. Сверкнуло? Да. Где? Где-то сверкает, говорят. Да ничего, ничего. Андрюшенька смотрит там с многообещающим лицом. Он говорит, дождя не будет, ребята, дождя не будет. В ближайшие 7 минут точно. Нет. Вот. Вот, я слышу, кто-то говорит, первый отряд самый лучший. Да, давайте я тоже посмотрю. Первый. Нет, 8 тоже нормально. Как? Понял. Бомба, они сделали меня просто счастье, я в слезах вся опухшая. Да, это правда. Спасибо, Маша. Сегодня выложим эти видео, да, вот она не просто так говорит. Да, на самом деле дети подготовили сюрприз у нас сегодня, нашей вожатой Марии. Вот, и со сцены во всеуслышание всем сказали: Мария Швецова, мы тебя любим. Не сказали, а спели, целую песню сочинили, слайд-шоу сделали. Все это подготовили, молодцы просто, ну молодцы. У меня нет просто слов. Вот, все это сами организовали. У нас взрослые дети. Они знают, чего им надо, чего они хотят. Просто здорово, молодцы. Вот там кричат, мы вас любим. Да, мы всех любим. Здесь вообще у нас такая хорошая атмосфера прямо. Так нам нравится всем. Санатории. Летом. Да, летом вообще классно у нас, да, здесь? Ой, 12. Вот он спросил хороший вопрос. У нас есть громоотводы? С тобой разговаривает инструктор по пожарной безопасности. Конечно, есть у нас громоотводы. Только ты в каком домике живешь? В пятом. Вот в пятом нет. Шучу, нет, в пятом есть. Ух ты, сверкает, вы видели, да? В пятом домике самый лучший громоотвод в пятом домике. Так что начнется гроза, сразу беги в домик. Закрывай все окна, двери, не забудь свет только выключить. Помни об этом, электричество должно быть выключено. О, ребята, ветерок прям подул. Так, пока нас нажать на паузу надо, да? Вот смотри, мы перемещаемся немножко на сцену к нам. Вот, присядку там, танцуют. Без тебя, как жилось мне на свете этом. О, Дарья Михайловна что-то взрывается у нее. Ой, ну я думаю, на костер посмотрели, вот на Марию Модестовну посмотрели, там Ольга Николаевна еще, вот, кстати, 12-го отряда сегодня, да, как мы помним все. Вот, говорят, 12-го, кого-то хотел еще, 3-й опять же просили поснимать, да. Но мы пофотографировали их там в столовой, попросил вожатых, чтобы они это сделали, у меня просто не было времени. Вот, ну я думаю, сегодня выступление 3-го отряда тоже было, оно снято, посмотрите.